Après, on a deux ampoules. Потом есть у нас два типа ампуль. Oil. Alors, c'est une huile Это масло. à hydratation très profonde. Ну, очень-очень хорошо увлажняет волос. Jamais à appliquer après la coloration, После окраски нельзя его использовать. car contient de l'alcool. Потому что здесь алкоголь. Et alors, le jour de la coloration va faire tomber la couleur. И если это принимается в день окраски, это точно все пигменты выпадают. Et appliquer pendant le mois, pas problème. Mais après que la coloration a bloqué l'action. Да. Потом можно там цель без проблем, но именно после окраски нельзя. C'est pour faire un traitement en profondité d'hydratation. Потому что это действительно на поврежденную структуру волос, это очень хорошо восстанавливает структуру волос. Сколько времени после краски? On peut l'utiliser, dis-moi, Après la coloration, quel est le temps de ne pas faire? 24 heures. 48 heures, pardon, 2 jours. 2 дня. 48 часов, да? Alors, cette semaine, je fais la couleur. Если я на этой неделе это сделаю, La semaine prochaine, je быть peux может на faire le следующей traitement. неделе это будет хорошая идея это использовать. On peut l'utiliser seul ou mélanger avec les protéines. Это даже можно смешивать с протеиновым маслом. Si on veut faire un traitement complet, on Если у вас peut, там в салоне хочется такой там грамотную там процедуру сделать, on peut préparer dans une bol тогда это мы красиво готовим. de la masque, l'huile, mélanger, appliquer partout après le shampoing. После шампунь мы наносим. On peut mettre une chaleur, on peut mettre On les peut- lampes, on peut, Можно faire- там сушуар, там сушилку там сделать. on peut mettre la toile chaude avec l'eau chaude. Да, можно и такой там шлем там туда поставить, ну все что угодно, чтобы. Normalement, temps de pause environ 15 minutes. Но 10-15 минимум minutes. там 10-15 минут. Et après, on rince. И потом промыть. Alors, l'huile, c'est à rincer. L'huile, on doit rincer l'huile. Это масло потом хорошо смывать. L'alcool qu'il y a dedans, ça sert pour éviter que l'huile va se bloquer sur le cheveu et rend lourd. Почему там алкоголь внутри, чтобы это масло там не осталось слишком и тяжелело вот эту структуру волос. Après la couleur, au lieu, После окраски или Ou- вместо, n'importe quand on veut, tranquillement, on peut l'utiliser toujours. а есть еще один продукт, который всегда можно использовать. On a l'autre ampoule, Это наша другая ампула. Nutrimix. C'est une ampoule très nourrissante Это очень питательная. à base de moelle de bambou et royal jelly. Это масло бамбука. Royal jelly. A royal jelly is the Propolis. nouris, propolis. Thank you, bravo. Good. Propolis and bamboo. No rinse. Это мы оставляем в волосах. Exemple. Couleur. Мы Шампунь. сделали краску, Shampoing шампунь après couleur. после окраски, Masque après couleur. потом, быть может, маску. Rince, je rince la masque. Можно вымыть. Et je mets ça avant le А brush. прежде чем мы обрабатываем феном волосы, быть может несколько капель оттуда. Ça, on peut l'utiliser après la couleur, Это tranquillement. даже можно после окраски без проблем использовать. Одну секунду. Thank Потому что это очень важно тоже. Раньше спросили, открыли и все, да? Сейчас можно это закрыть. Si, peut, tac, faut casser. Mais on est en train d'étudier une nouvelle forme d'ampoule. Мы сейчас тоже думаем о новой форме этих ампулах. Et on est en train d'étudier une forme de rue. Две пути, как вы там. Ou plastique, ou une forme particulière qu'on peut mettre un biberon pour l'application. Значит, быть может, там даже аппликатор можно туда нанести. Мы на этом сейчас работаем. Эти ампулы стеклянные или пластиковые? Это стеклянно. Это стеклянные. То есть они разбиваются, да, если Да. попадают? А пластиковые есть тоже, да?
Нет, Нет, они мы как думают. раз работаем над этим. А. о чем мы говорим. Dans les pays froids, В холодных странах, в том числе Pour России, les быть может. l'huile, Вот это масло, s'il prend froid, если замерзли люди, elle peut cristalliser, и если холодно было, да, forme de тогда cristal. это, быть может, из кристалли, хрустали там появятся. No problem. Это без проблем. Ça suffit de laisser à l'ambiance. La chaleur Если fait, нормальная температура, va se remélanger sans problème. тогда это без проблем.